О, как тепло. Ой-ой, как хорошо. Я думаю, что уже все, можно выходить. Да, уже месяц как прошел. Че, давай выйдем? Угу. Как кроты мы здесь. Что за... Так, у меня есть кирка, лед, кстати. Какой-то прочный лед. Ну давай, киркой добывай. Ого. Так, где здесь? Вроде вот здесь был. Да, вот. Угу. Офигеть. Так, давай тогда этот... Ой, что, камин даже... О, господи. Блин, у тебя есть огниво? Блин, у меня где-то было. Так, я уже Так, несу ты- огниво. Так, ты уже взял огниво? Да, смотри. Так, теперь главное... Блин, не разжигайся. Как бы так... Не хочет разжигаться. Давай я попробую. А, Давай я попробую. не хочет. О, разжегся. Все, сразу тепло стало. Ну, слушай, здесь прям холодно было. Хорошо, что у нас теплая одежда вот такая вот есть. Ага. Так. Ага. Так. Ты там взял лопату. Да, я Давай взял. руби снег. Так, на тебе тоже 2 лопаты. Не рубится. О, ё-моё. Ну да, кстати, холодно. Ой. А что это? Это мои вещи, не трогай. Это просто мои вещи. Ого. Главное, чтобы не замуровало нас в снегу, Ага. как помнишь, было уже. Да. Ну, слушай, на самом-то деле снега очень много. Вот это мне, конечно, не нравится. И я уже знаю, как выходить из таких вот ситуаций. И мы вам поможем, чтобы вы не смогли замерзнуть при таких условиях. И это 5 способов, как пережить холодную зиму. Так, пора бы выйти на улицу. Ай, больно в ноге. Первый способ. Ух, как холодно. Холодно, блин. Блин, пора... Холодно, пипец. Ух, Быстрее, как домой, хорошо. домой. О, Так, потеплело. да. Ребята, если вы замерзли или получили легкое обморожение на улице, Блин, подожди. Блин, насморк. Блин, от этого холода, блин, насморк теперь у меня идет. если вы замерзли на улице, не смейте мыть руки под теплой водой, потому что так вы можете получить ожог. Да, под горячей. Да под теплой, под горячей. Вы можете получить ожог. Поэтому... Потому что тело еще не адаптировалось к теплой воде, потому что вы были еще там на холоде, и можно получить ожог. Да, поэтому лучше возьмите какую-нибудь еду и подогрейте ее, чтобы поесть ее теплой и горячей, вот как сейчас. Или пожарьте новую. Вот как мы сейчас это делаем. Да, еды. Да. Вкусно? О, как тепло стало, блин. Да. А еще, если у вас есть камин, можете стать рядом с ним. И Да. вот можете согреться теперь. Да. О, как хорошо. Горячая, какая горячая. На, держи. О, блин. Ема. Так. Блин, аж мед по телу. Ой, как хорошо, как хорошо. То есть вы уже наверняка поняли, то что мыть руки под горячей водой, когда вы только зашли, нельзя. А лучше поешьте что-нибудь такое тепленькое. А еще лучше одеть какую-нибудь сухую, тепленькую одежду. Например, когда вы уходите, вы можете одежду повесить на батарею, она потом к вашему приходу станет тепленькая и все. Не знаю, я так делаю с шапкой. Да. Второй способ. Ну и второй способ, ребята, это построить камин. Если у вас дома как-то все равно холодно, даже если вы внутри, то советую вам построить вот такой вот простенький камин, как у нас. На монтаже я сейчас переклею, как его построить. 1, 2, 3. Для того, чтобы построить камин, нам необходимы вот эти вот ресурсы. То есть кирпич, кирпичная плита, кирпичные ступеньки, костер вот такой вот, шалкеровый бокс, желательно черный,
сено, сноп сена и угольные блоки. Но это уже не будет в строительстве использоваться, а в чем-то кое-что, в ком-чем другом. Можно построить вот такой вот самый обыкновенный камин. Он делается очень просто. Просто делайте вот так вот, вот так, вот так. Да, вот так. А, еще я забыл сказать то, что надо прутья железные. Вот такие вот железные прутья. И затем мы все вот так вот заставляем. И вот здесь ставим сноп сена с костером. На него мы ставим шалкеровый бокс. Что-то у меня вот так вот. Вот, шалкеровый бокс. И затем мы делаем своеобразную трубу. То есть вот так вот. Все довольно-таки просто. И в итоге у нас получился вот такой вот неплохой каминчик. А в шалкеровый бокс мы ложим угольные блоки, чтобы камин долго горел. И вот у нас уже и получился камин. И возле него уже тепло. Но если даже вам такой камин не помогает, то можно построить более улучшенную версию, которая будет более теплая. Например, вот такой вот. Сейчас я построю огромный камин. И вы посмотрите, как это вообще работает. Можно вот такой вот формы сделать. Вот так вот, да, как-нибудь незамысловатым образом построить. Вот как угодно строить можно. И, естественно, сделать вот такую вот трубу, да. Самую обычную трубу. Тут не зависит форма трубы. Здесь главное все правильно построить. И вот получился вот такой вот каминчик. Можно еще ее трубу вот так вот как-нибудь незамысловатым образом провести, чтобы, если вы там строите бункер, то было в нем тепло. Например, вот как я могу сейчас показать. Вот так вот, например. У нас дома есть, например, где-то такой бункер. И там точно так же. Вот сейчас мы сюда спустимся. И вот наш камин примерно такой же. Правда, здесь шалкерового бокса мы не сделали. Ну пофиг. А вот, собственно, эти трубы, которые согревают бункер. Третий способ. Это построить бункер. Если вам даже камин не помогает, то вы можете, как у нас, построить вот такой вот шикарный бункер. Но, конечно, можете и не такой его самое главное большой. нужно утеплить, потому что под землей, земля холодная же, его надо утеплить потом. Да, и для этого нужен вот такой вот супер большой и теплый камин. И обязательно трубы. А еще нужно люди, которые не пропускают воздух. Тогда весь горячий воздух, ну то есть теплый, будет оставаться здесь на поверхности. Да. И будет намного тепло, даже прям жарко. Очень жарко. Да, даже вот жарко становится уже. Если вы не знаете, как построить бункер, смотрите в моем видео на канале. В твоем канале есть видео. Да. А я на монтаже приклею, как его построить. Четвертый способ. Блин, Так. у меня так дом уже не утепляется. Видишь, какой-то слой снега. Пойдем же к соседу. И это четвертый способ, то есть сделать обогреватель. О, кстати, сосед спит аккуратненько. Да не, он только прилег отдохнуть. Угу. Так, ну что, самодельный этот что ли? И- Нет, это небезопасно. Ребята, никогда не делайте как этот житель. Никогда не стройте самостоятельный обогреватель. Ведь он может Потому что он может взорваться, он может загореться. и он может сломаться. Лучше поступайте как другой сосед. То есть, Ну, вот это вот домик, да, заходи. да. То есть покупайте вот такой вот обогреватель. Тогда он будет более безопасным и комфортным. Он не будет ни ломаться, ни воспламеняться и не взрываться. Да. А теперь пора исправлять ошибки старого соседа, который построил Да, наверное. самостоятельный. Мы вот эту вот фигню разрушаем быстрее, пока не стало холодно. И ставим магазинный. Вот. Да, вот такой тоже прикольный.
он как раз таки будет обогревать нормально. Есть несколько видов вот таких утепленных обогревателей, как у нашего соседа того полностью печек, Да. или вот такой обогреватель обычный. Да. Последний, 5-й способ. Так, первый способ — это утепление дома. Да. Мы для этого взяли магму. Да. Я сейчас пока что за лопатами схожу, они здесь рядом были. Мы просто так вот ломаем блоки и ставим вместо них вот такие, такую магму, короче. Да. У меня для этого как раз таки есть лопата, только давайте сначала очистим снег. Вот этот сугроб. Похоже, бы его надо очистить. А то он... И, кстати, это дополнительный, можно сказать, способ, потому что снег, он обычно всегда делает, холодно, как можно так сказать. И чтобы этого не было, надо весь снег убрать. Ну, правда, это будет бывать сложно. И тогда будет потеплее. Ай. Пока что там убираем, я сделаю заготовку еще одну. Так, вот здесь еще уберем. Капец, если все заполнено, конечно, этим снегом. Навалило. Смотрите, я придумаю еще. Магма же типа... Ой. Ай, как больно. Так, я куда-то упал. Она же делает больно ногам, да? Угу. Я придумал, можно на нее ковер поставить, и она будет делать больно. Как так? Так. Так, какая-то яма была. Короче, не так уж сильно, но старайтесь на нее не наступать. О, как здесь тепло, Ой, офигеть. все, сразу тепло стало. Вот и... Еще можем по бокам чуть поставить, типа вот так вот, чуть по одной штучке. Да. И тогда вообще будет замечательно. На! Я чуть не умер. Ну, надо быть с этим поосторожней. Да. И вот и прошли эти 5 способов для утепления дома. Вы можете любым способом воспользоваться и пережить Пойдем какую-нибудь сюда, холодную здесь зиму. что-то холодно. Да, здесь как-то холодно. Ой, как тепло. Что, Стало. давай. F5, давай. Ну что же, кому понравились эти 5 способов, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, ставьте колокольчики, если вы не хотите пропускать наши новые серии. А с вами были мы, Исаков Ратмир и Event 3000. Всем удачи и всем пока. Всем пока!